Здравия, добромолодцы, красные девицы! Приветствую вас на моем канале Зарема Муза Влог. Я нахожусь в прекрасном башкирском салаватском лесочке. Выпал снег. Сегодня 20 ноября 2022 года. Я по своей традиции сжигаю старые ненужные вещи. Хлам, который уже я не буду носить. И то есть и людям отдать неудобно, и самой носить не хочется. Остается только сжигать старую энергию. Я себе за традицию взяла. Это уже 3-й год я где-то делаю. На самом деле это работает, когда очищаешь энергетику вокруг себя. Поле обновляется, и приходят новые идеи, новые мысли, новые образы. Все освежается. Пространство очищается, и мысли очищаются. Все очищается. То есть ты приходишь в гармонию с собой. Вот. Так что не держите дома хлам. Если есть хлам, всегда его старайтесь освобождаться. Ой, папа, прям в горло. Так, сейчас мне надо будет пошерудить палочкой. Вот моя палочка вон торчит. До этого я тоже сжигала где-то недели 3 назад. Но такой красивой картины вокруг не было. Смотрите, какая шикардосина вокруг. Ой, уже смеркается. Так что давайте очищать пространство вместе. Открывайте свои шкафы, комоды, полки, все очищайте. Заодно это прогулка в лес, на природу, правильно? От шумного города. Вот увидите, у вас будет сразу же какие-то приятности на неделе, месяце. У меня вот так и бывает. Обратно иду. Хочу показать вам такую тропинку. Так вообще так сказочно, так приятно. Снежочек такой чистый, свежий. Состояние успокоения, умиротворения. Тропка. Пока еще мало прохожено, потому что недавно снег выпал. А вообще люди отсюда ходят гулять у нас. Ой. Хорошо. Мы так в детстве любили с девчонками. Недавно только рассказывала маме. Вот так вот однажды снег выпал, а у нас посадка была около дома. Сейчас эту посадку срубили. И вот такая вот прям вот природа, да, была. Прям все в инее было, в снегу. И мы весь день играли в посадке. Я, Лана, подруга моя, Юля, Катя. Кто еще был? Ой, прям ветка. Заговорилась, ветку не увидела. Короче, строили там домик. Мы любили входить в роли, там играть так долго. Там все по очереди, родители нас уже зовут. Лана, Зарема, Юля. Какой? А еще же, когда вот такой снег выпадает, тепло же бывает. Мы как в сказочном королевстве были. Тут прям такое дерево, да? Крутое. Надо наклониться. Все, выходим уже из лесу. Всех благ, ребят. Спасибо, что подписываетесь. Спасибо, что смотрите. Спасибо за отзывы, за предыдущий влог про Биектау, экотропу. Мне очень приятно. Всего доброго. Люблю вас.